я, допустим, не могу сказать, потому, что шахуна ну, это нет в ну, этот момент, но это говорил сам правой. А вам известно, когда продал квартиру свою пролом в... Дмитро Володимирович, где он проживал? Вот там, он продал его в Германию, потом Ну, а где он проживал? Ну, а там, проживал, но еще не была. То есть в 2004 году вы утверждаете, что Фролов Да, я я хотіла запитати стосовної квартири, яку ми вже запитували про дарування. Все, у мене є під комунального підприємства бюро технічної інвентаризації, ще запрос куліні 2010 року. По квартирі цим вірствова, вулиця тим квартира 76. Тут в реєстрі написані такі дати, я вам хотіла би сюди зачитати, а ви нам, будь ласка, поясніть. Фролов внесений до єдиного реєстру квартира 11.08.2004 року, як Фролова Володимира Івіча. А стосовно ваш е, 30.06.2004 30. році є е, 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 запись Арамажан. Але... Уже с 21 марта 2004 года этот есть у Литвиновой. А буквально через месяц уже зарубание. Мне конкретно требовалось, нам конкретно, ответить, где проживал пролом Владимир Ильич. Владимир Ильич проживал по Симбирскому, какой там номер? 476. Это была фиктивная сделка. Никто никакую квартиру Равожа не покупал, потому что у него денег даже не было. При заработке 250 гривен в лучшем случае, в месяц, как он мог купить четырехкомнатную квартиру. Пролог на мой вопрос, зачем он это сделал, он ответил, что это для того, чтобы эта квартира досталась детям и больше никому. И через некоторое время рожа направляет за ноги за деньги фролова, естественно, оформляет дарственную и дарит эту квартиру. Там у меня не были ни дня, а Рогожан жил, участвовал в 38-87. То, то на покупку квартиры Рогожану не было кошки еще? Было? Okay. Нет, не было кошки. Okay. Таких, не okay. А, -а, -а. а что ж он тогда бы продал, подарил фролову квартиру, когда у него трое детей и бездомных? Я бы тебя просто спросила, а же, знали ли вы, не что, ваш сыгирный человек, Армажан, квартиру? Я? Не, я так знала, да. Он мне сказал, что на него переоформили документы, что типа купля продажи, продаже, когда в Крылов, типа ему продал. Я тоже спросила, зачем это. Он говорит, я потом ему просто сделаю, ну, типа подарю. Вот такое разговор. А, скажите, вы сказали, что он хочет детям подарить. Кому, как может быть, человеку? К Крылову. К э, Владимир Ильич. Хотел оставить эту квартиру для детей. Для кого он будете эту квартиру? Залишить? Он не называл всех, он сказал, я хочу, чтобы никому она не досталась, а это все, что вот эта квартира осталась моим детям. Это были его слова. Кого он подразумевал в то время? Ну, естественно, кто там? Трое было. Женя, Дима, Ира. Ну, а Ира, может быть, у вас дома еще? Ну, да нет, ничего, я не помню ничего. Не я повторюсь, так как уже... Это, что вы можете сказать про семейный бизнес прологов, про какую-то про женщину, если есть у вас, э, информация? бизнес начинался с Женей, ну, старшей и трех, получается, пролог Владимир и пролог Евгений, они вместе начинали этот бизнес. И всем этим бизнесом они все время занимались вдвоем с 93 -го года. С лайков, с привозов товара, с отрок, с продажи, это все они вдвоем делали. Я вам дома про объекты купли купливая? Все покупалось. Квартира с чистой квартиры вы Я могу вам сказать, вот 1, 2, 18, 6. Сначала была куплена часть квартир, первый этаж, как бы сказать, уползание. Потом они через время выкупили полностью весь этаж. Сколько там квартир, там дальше, ну, типа, ну вот этот третий этаж, там храбро uh, Вам не думают сейчас про Кобылянскую, 150 рублей? Ну, как я так... там не была, но пришла. Что вам Купили, думаете? да, и все, купили, 100 Они 100. вдвоем покупали, еще раз говорю. Кто у них Владимир Ильич, <сосат> пролог Евгений Владимирович. А по квартире... Микрорайон юбилейный, Кто там проживал? жил он в доме. Там же квартира Рудимка жил в свое время. Продал эту квартиру перед тем, как уезжал в Германию. А Товстоновского до 12? А Тостановского Это... они купили парикмахерскую делали. Товстоновского до 12. Это... Не именно помещения, примещение, как сказано в заявке? Нет, они сразу покупали и сразу стали делать парикмахерскую и отношения там, я не знаю, там были те наемные работники, вообще-то что так. Кто контролировал я не экскурсии? Что может, что-то вам говорить, вы, когда вы встречались один на один, пробуем, говорить, чем про бизнес? Что-то вам говорить? Что ну, это в в общем, он всегда это говорил. он никогда не говорил, что это бизнес и Он это бизнес вместе, они вместе его понимали, он всегда. Потому что последние годы, даже не последние, уже, может, с 99-го, Всем заведовал Женя, потому что ездил вот, а кролог уже так старший, поскольку поставил.